Міжнародний будівельний холдинг «Орбі Груп» представляє проект «Подорож до Роберта Планта» на Радіо Рокс. Дорогой Роберт Плант, поздравляю тебя с наступающим днем рождения. Искренне желаю, чтобы тебя сопутствовала удача, и от души желаю тебе здоровья. Очень хочу посетить твой концерт в Батуми. Long live rock'n'roll! Подорож до Роберта Планта. Партнер проекту – міжнародний будівельний холдинг «Орбі Груп».